Использовали данный линейный выход, подключили к усилителю, подаем питание. Появился высокочастотный звук. Сейчас еще усилился. Пошел запуск. Начальная заставка. Питание у нас 13 вольт общее. И теперь смотрим на ток. Постепенно у нас начнется вот такие вот скачки. Все чаще и чаще, как у клиентов. При этом звук все работает. Но звук высокочастотный присутствует при этом. По питанию есть какая-то